Слушайте с верой до конца эти чудотворные молитвы Богородицы исцелит и исполнит все ваши прошения во благо. О Пресвятая и Преблагословенная Мати, Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, милостивая Богородица и Преснодева Мария, припадая к святей чудотворней иконе Твоей, смиренно молимся Тебе, благой и милосердой, заступнице нашей. Напишите именное прошение в комментариях. Вон ми гласу грешных молений наших, не презри воздыхания души, вещь скорби и беды нас обышедшая, и яко любви обильная воистину Мати, почисти на помощь нам беспомощным, унылым во многие тяжкие грехи впадшим и присно прогневляющим Господа и Создателя нашего, Его же умоли предстательницы наша, да не погубит нас собе законьми нашими, но явит нам человеколюбную свою милость и спроси нам водичице в благости Его телесное здравие и душевное спасение, благочестное и мирное житие, земли плодоносие, воздуха благорастворение, дожди благовременные и благословение свыше на вся благая дела и начинания наша, як уже древле презрева и семилостиво на смиренное словословие послушника Афонского, воспевавшего Ти песнь хвалебную пред пречистой иконою Твоею, и послала еси к нему архангела Гавриила, научите его петь и песнь небесную, ею же словословие Те ангели горе, сице прими благоутробно и наши ныне, усердно приносимое Тебе молитвословие, и принеси я Сыну Твоему и Богу, да милостив будет Он нам грешным, и пробавит милость Свою всем чтущим Тя, и с верою поклоняющимся святому образу Твоему. О Царице всемилостивая, Мати Божия, всеблагая, простри к Нему богоносные Твои руки, имя же Его яко младенца носила еси, и умоли Его, вся ны спасти избавите, погибели вечны, яви нам водичице Твоя щедроты, болящие исцели, скорбящие утеши, бедствующим помози, благо поспеши всем, нам носите Иго Христово, в терпении и смирении, и сподоби нас, благочестно житие се, земной скончайте, христианскую непостыдную кончину получите, и небесное царствие унаследите, матерним ходатайством Твоим крошимося от Тебе, Христу Богу нашему, Ему же с обезначальным Его Отцем и Пресвятым Духом, подобает всякая слава, честь и поклонение, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. О Пресвятая Владычице, Богородице, милостивая наша заступница, Мати Господа нашего Иисуса Христа, Царице небесе и земли, неустанная ходатайце рода христианского, призри ныне милостиво на молящихся Тебе, рабы Твоя. Напишите именное прошение в комментариях. И услыши смиренное прошение наше, прости нам все грехи наши вольные же и невольные, словом, делом или помышлением содеянные, избави нас от всякого злого обстояния, вражьих сетей и напасти видимых и невидимых, научи нас грешных правды и благочестия, да последуем воле Сына Твоего и Бога нашего, о Мати Света и Милосердия, призри на чад наших, имена, и сродников наших, имена, да будут они соблюдены под покровом Твоим от всякого зла напасти, искушений и болезней, дащим водичице здравие душевное и телесное, премудрости в разумлении, любовью и верою Тебе служите и исполняйте заповеди Господни в мире и благочестии преспевающие, моли преблагая Мати Сына Твоего, Христа Бога нашего, да не лишит нас милости Своей всем житии и в будущем веце, но подаст нам твердую веру, упование несомненное и любовь нелицемерную, спасти нас от всяких бед, скорбей и нужд, укрепив терпение, смирение и послушание, и удостой нас по окончании земного жития в обителях райских вечно славите Тебя и Бога нашего, не остави нас водичице час смертный, но пребуди с нами, и будь нам прибежище заступление и покров, да не постыдимся Твоего святого имени, но с дерзновением исповедуем Тя, заступницу и Матерь всех христиан. Тебе, Пресвятая Богородица, хвалу высылаем с Отцем и Сыном и Святым Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. О Пресвятая Владычице, Богородице, милостивая заступница рода христианского, прибежище и надежда наша, Тебе ныне припадаем с умилением и смирением,
Я от сердца тебе усердно воздыхающе молим тебя. Напишите мне прощение в комментариях. Призри на моление нас, рабов твоих, и умоли сына твоего, и Бога нашего, милости и спасения наших душ. О, мати Господа нашего Иисуса Христа, призри милостиво на нас, грешных, обремененных многими согрешениями, и простри к нам руку помощи твоя. Ты быси утешение страждущих, целительница недужных, покров и заступление в скорбях наших. О, милосердная мать, прими покаяние наше, очисти нас от всякие скверны душевные и телесные, да чистым сердцем и незлобивой душею тебя прославим. Вознеси моление наше ко престолу Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, да простит нам все прегрешения наши и дарует нам здравие душевное и телесное, избави нас, Владычице, от всякого зла, трога, видимых и невидимых, от скорбей и бед, от напасти и искушений, огради нас покровом Своим святым и облицы все у благодати Твоя. О Богородице Пречистая, надежда и утешение наше, помоли Господа Вседержителя даровать нам дух покаяния, смирения и любви, исцели язвы души телес наших, даруй здравие немощным, укрепи нас в вере, упование и любви, подай нам долгоденствие, благочестие, мирное житие, благоустроение домов наших и успех во всяком благом деле, да во всем воля Божия совершается. О Пресвятая Богородице, милостивая Владычице, будь нам заступницей в день скорби и утешения в час уныния, сохрани нас под покровом Твоим от стрел вражих, от зла всякого и от погибели вечной, просвети ум наш светом благодати Твоей, настави нас на путь правый, да исполнится вся жизнь наша благодатью Господнею. Молим Тя, о Мати Божия, милостивно призри на чад наших, даруем здравие душевное и телесное, огради их от искушений и злого воздействия мира сего, настави юных на путь правый, утверди их в вере православней и любви к Богу и ближнему, да возрастут в добродетелях во славу Божию. О Богородице Пречистая, молитвами Твоими умолим Господа нашего Иисуса Христа, спасти нас и даровать нам небесное Царствие, да вовеки прославляюще Тя ходатайцу о нас грешных, непрестанно воспевать и будем. Радуйся, благодатная, Господь, с Тобою, о Мати милосердия и любви Пречистая Девицы, милостиво услыши нас, рабов Твоих, и буди нам заступление в скорбях, утешение в печалях, покров и спасение, и спроси нам у Господа Бога нашего благодать, прибыть во всех путях наших во исполнении воли Его святые. Тебе воспеваем Тебя, словословим Тебя, величаем, Богородице милостивая, и вручаем Тебе все житие наше. Аминь. Избрание Богом от человеческого рода послужите воплощению предвечного Слова, при благословении Деви Богородицы достойно воспеваем от ангел на небеси, мы грешные на земле, дерзаем приносите хвалебное пение, еже милостиво от нас приемши, Госпоже всеблагая, от всяких бед временных и вечных на свободе, да зовемте. Радуйся, милостивая, христианам, помощнице, архангел Гавриил с небесе послан бысть от Тебе, Богородице, к смиренному послушнику горы Афонские, в пустыне Келии, воспевавшему Ти хвалебные песни предсвятую Твоей иконою, да научит его петь и песнь небесную, ей же словословят ангели всего негорнем, тем же и мы дольни, воспоминая таковое Твое о людях благопромышление, с благодарением выпьем тесице, радуйся достойно восхваляемая от архангел и ангел, радуйся блажимая от всех небесных сил, радуйся пресноблаженная и пренепорочная, радуйся Матерь Бога нашего, радуйся честнейшая Херувим, радуйся славнейшая без сравнения Серафим, радуйся без исцеления Богослова Роше, радуйся воистину сущая Богородице, радуйся величаемая на небеси и на земли, радуйся, воспеваемая горними и дольними, радуйся, единоблагословенная в женах, радуйся, израстившая нам плод живота, радуйся, милостивая христианам помощнице, видел послушник пустыны дивного пришельца в келе его пришедшего, и песни пресладкую тебе, Владычице, воспевшего, неразумевнем ангела быти, назело усводися пением его небесным и проси, да напишет ему совеса поемые песни, их даже узре, яко под перстом его,
камінна цка умягчися, і пішеме совіса на ній углубішеся, як у напісце познавсім чудесне дійство, і возопірошимося тебе Богу Слову, алілуя. Разом божественна пісня відкриває речі архангел-послушнику, як отако воспівають о Богородице, ангелу в ліці в обітілі горніх, і повелеємо да возвести чоловіком совіса, песни небесные и научить земнородные ангелоподобного пить тебе. Радуйся, благодатная Мария, радуйся, яко Господь с тобою, радуйся, благословенная чи Отца Небесного, радуйся, низкособрачная, родительница Бога Слова, радуйся, непорочное селение Духа Святого, радуйся, зачатие несказанное явившее, радуйся, Рождество нетленное показавшее, радуйся, Матерью и Девою прибывшая, радуйся в обою непорочной свято себе сухраньше, радуйся ангелов чистотою твоею превосшедшая, радуйся горних умов непристающее удивление, радуйся человеческого рода возвышение, радуйся милостивая христианам помощнице, силою Божию говорил архангел твердый камень в мягкий воск притвори, и на нем перстом своим написа совеса песни хвалебные тебе, Богородице, да все познают великое чудо и несомненно уверуют, як отакова истину воспевают о горе силы небесные, им же подражающе поем величие твоя дева и в радости духовней вопием прославлюшему тебя Богу, аллилуйя. Имея простоту душевную, непорочное сердце, послушник смиренный, сподобися ангельские беседы, и лицезрение чин начальника горних сил, мы же лукавством и злобою потемнений не смеем взирать и на святую икону Твою, Владычице, и молим Тися прилежно, обратины от злоб наших десницею Твоею, и научи нас во смирении и кротости духа глаголоти Тебе, радуйся гору Афонскую, освятившая Твоим благоволением, радуйся Хоми и Дебрия, исполнившая славою Твоих чудес, радуйся ангельского явления, сподобльшая пустыню ее, радуйся обители иноческие, в ней умножившие во спасение душ человеческих, радуйся подвязающимся в ней в посте и молитве, обещавшие Твое заступление, радуйся утревонение моря житейского зде, спасающие избранники Твоя, радуйся милость Сына Твоего и Бога месту сему, исходатайствовавшая до скончания века, радуйся, рай мысленный, показавшая горостью иноком пустынолюбивым, радуйся, пристанище небурное, соделавшее вне всем ищущим спасение, радуйся сих потребными к постническому житию, снабжающая всегда любвеобильно, радуйся жительствующим зде богоугодно, подательнице благ временных и вечных, радуйся ходатайце им Царствия Небесного, радуйся милостивая христианам помощнице, буря недоумения смути старца инока, егда услыша он песнь нову и причудного у стех своего ученика, и узрецку камену чудотворно начертанную перстом неземным, егда же уведал посещение дивного посетителя, Авриилом нарекшегося уразуме, яко тойся есть и же древле благовести тебе, Деву, бессеменное зачатие Богослова, тем же величая величие Твоя царицы горних и дольних, воспеваши радостно ангелов и человеков Творцу, аллилуйя, слышавши о посещении архангелом иноцы горы Афонские, стекахуся видите цку чудотворно начертанную письменами песни небесные, и воспевахусею благовейно пресвятую иконою Твоею, Владычице, пред ней же воспетую архангел, прими все блага и наша пред ней усердно приносимые Тебе молитвы с пением таковым. Радуйся, якою Тебе радуется ангельский собор, радуйся, якою Тебе торжествует человеческий род, радуйся на руку Твою носившее предвечное слово, радуйся не тесно вместившее во чреве Твоем Творца небесе и земли, радуйся Создателю Твоему плоть взаимодавшее, радуйся краснейшего паче сынов человеческих, воплотившее, радуйся поставе красной одежду плоти Христовой исткавшей, радуйся откровей Твоих девственных порфиру царя царей составльшая, радуйся девство похвалу, радуйся матери славу, радуйся в Рождестве девство сухраньше, радуйся Рождество с девством совокупльшая,
Радуйся, милостивая христианам, помощнице, боговідець Моїсей, іногда на кам'яних скрижалях, закон Божий начертаний на горі Сінайській повучи, і на ці ж гори Афонській пісні небесною, во славу Богоматері на це камені начертаною, от архангела Прияша і сім, на ученні ангельської словословія тебе пречисте воспєта, зовуще так облаговолівшим о них, триєдиному Богу, алілуя, видівши начальниці гори Афонське чудовєлі, в явленні архангеловому і пісні нової, всі церкві Христово явлене, цьку чудотворно начертаною письменами пісні, припроводіша к царю і патріарху Візантії, во увірєнні істини преславного сього чудесе, тії же радосно прияшею, яко завог благоволення небесного, і во всій церкві православній узаконнішого співаті пісні ангельською в похвалу тебе, Богородице, зовуще тії в умиленні глибоцем сице, радуйся приукрашенне глепотами всіх, добродетелей Дєво, радуйся невеста неневестная, сияющая девство чистотою, радуйся возрастившая цвет неувядаемый Христа, радуйся раю словесный, древо жизни посреди имущей пресладкого Иисуса, радуйся сене небесное от зной страсти и нас сохраняющее, радуйся по крови миру ширший облака, радуйся древо благостенно-лиственное, прохладу спасительную всем подающее, радуйся источнище воды живые, от нея же пьющие к тому не умирают, радуйся судьи праведного умоления, радуйся грехов наших прощения, радуйся во славе небесней, одесную Бога пребывающая, радуйся земнородных милосердием Твоим, не оставляющая, радуйся милостивая христианам помощнице, проповедует Святая Церковь величие чудес Твоих Марии Богородицы, и светло красуется, воспевая Те песнь ангельскую, чудесно от небес на землю принесенную, чинначальником горних сил и Твоим изрядным служителем Авриилом, с ним же помолися, Госпоже Пречистая, к Сыну Твоему и Богу, да незыблему во благочестии и православии сохранит Он Церковь Свою и посрамит вся восстание еретическое, нас же верных чады я сподобит неосужденного воспевать Ему. Аллилуйя! Воссияла еси многими лучами чудес от милостивой иконы Твоей Владычицы, и сими всю гору Афонскую благодатствовала еси, благоутробно, милости бо Твоей струи, неоскудно всем требующим от ней источаешь и Деву, и всех подвязаешь и звать Тебе. Радуйся радости наша святая икону Твоею, нас присно утешающая, радуйся заступница наша благая на помощь к нам, всегда ускоряющая, радуйся залог спасительный нам в иконе Твоей даровавшая, радуйся Афонскую гору ею, зело прославльшая, радуйся надежда наша известная, радуйся упование наше непостыдное, радуйся скорбей наших утешения, радуйся печалей наших утоления, радуйся веры православные утверждения, радуйся неверия посрамления, радуйся любви божественные явления, радуйся чудес преславных совершения, радуйся милостивая христианам помощнице, хотящим жать и спасение в пустыне горы Афонске, милостивая покровительница и помощница, являющаяся Мати Божия, и присно ходатайствуешь за них Сыну Твоему и Богу, аще бы кто там и падет в некое согрешение, немощью плоти смущаем, тобою восстание получает во спасение, яко всем хочешь и спастися, и в разум истины прийти жительствующим в жребии Твоем, и немолчно воспевающим Христу Царю и Богу. Аллилуйя! Ново небо и нова земля уготованы Сыном Твоим и Богом, любящим Его, Госпоже Всеблагая, к ним же стяжахом Тя, путеводительницу и наставницу, аще токмо внимаем, внушением Твоим божественным, молим Тя, Царице Всемилостивая, не попусти нас погибнути, в дебри греховных нам приведи нас, стезею правую в страну света и радости вечной, на Тебе вопием хвалебно, радуйся Сиона горнего первейшее украшение, радуйся обителей дольних, пресно готовое заступление,
Радуйся, земле благая квас, спасительный миру израстивше, радуйся, нива неоране, оплодотворенное духом, радуйся, огню божества во чрево твое приемше, радуйся, глад падшего человечества хлебом жизни утолившее, радуйся, херувимского царя престоле, радуйся, серафимского владыки палату, приукрашенное чистотою, радуйся, храме одушевленный трипостасного Бога, радуйся, вместилище божества, радуйся, милостивая христианам помощницы, странное и преславное явление архангела, на горе Афонсте иногда бывшие, смотрение бысть божественное, им же прославися припетое имя Твое Мария Богородицы, и все верние научишися ангелоподобно воспевать эти херувимов честнейшую и серафимов славнейшую Матерь Бога нашего, о ней же радуется всякая тварь, и род человеческий благодарно взывает ко Господу, Аллилуйя, все упование наше на Тя возлагая Мати Божия, и в скорбях наших святей иконе Твою сердно притекаем, чающе от нея утешение, благодатное получите, Твоим милостивым к нам участием все благая, помози нам владычице с терпением и благодарением, всякие скорби переносите, и вместо ропота малодушного благоумиленно взывайте Тебе, радуйся всех скорбящих радости, радуйся всех печальных утешений, радуйся труждающихся и обремененных сладкий покоя, радуйся болезнующих и огорченных, живительная отрада, радуйся в час скорбных недоумений, мысль благую на сердце полагающая, радуйся в дни уныния надежды вечных благ воодушевляющая, радуйся искушаемым руку помощи Твоей простирающая, радуйся гнев Божий от глав наших отводящая, радуйся мирное устроение, обуреваемым напастями подающее, радуйся во благих желания наше дивно исполняющее, радуйся терпеливых страдальцев дарами благодатными увенчавающее, радуйся иноков благоподвязающихся, блаженство райского сподобляющее, радуйся милостивая христианам помощнице, все ангели небесные немолчными похвалами, Тя ублажаю, царицы и владычицы, все твари, мы же земные и перстни, кую похвалу достойную принесем Ти всепетая, обаче надеющиеся на милосердие Твое неисчетное, любовью к Тебе понуждаемы, поем чудеса Твое проповедуем, благодеяние Твое, славословим имя Твое и усердно припадая к многоцелебней иконе Твоей, рабски вопием изображенному на ней вкупе с Тобою, Богомладенцу Христу, Аллилуйя! Ведь и риторские глаголы недовольны к пению чудес Твоих Богородицы, обаче благая суще веру нашу вместо риторского благословесия, милостиво прими, весьбо и любовь нашу, еже сердца наши к Тебе исполнены, тем же благоутробно услыши нехитростные наши песни, ими же дерзаем благо хвалить и Тя сице, радуйся, супрестольное, цу слово в же снах Твоих вместившее, радуйся, свет незаходимый росшее, радуйся, жизнь вечную миру, даровавшая Рождеством Твоим, радуйся, ангельского царя, яко младенца, на руку Твою носившее, радуйся, граде одушевленный, присно царствующего, радуйся, скиня освященная живого Бога, радуйся, нижняя, сочетавшая с вышними, радуйся, мироположнице божественного мира, преисполненное, радуйся, добрых виновное, радуйся, злых применение, радуйся, оружие на враги все крепкое, радуйся, щите верных несокрушимый, радуйся, милостивая христианам помощнице, спасительное прибежище от сиет мира прелестного, явися жребий твой земный, святая воистину гора Афонская, Богородица Дева, освященная многими твоими чудесы, преисполненная причастными благодати Твоими иконами и населенная иноками, вернослужащими в преподобии Сыну Твоему и Богу, Его же умоляти не престай всеблагая, неотступно пребывает благодать Его от места сего, Тобою возлюбленного, на нем же от лет древних поется Ему хвалебная песнь, Аллилуйя, стенаясь заступления девственным ликостоянием, преблагословенная Дева и столб крепок, от лица вражая всем подвижником чистоты,
Тебе бы додейся велия силы темные, адские силы побеждайте, и от искушений их души пагубных человеки избавляйте, наипаче тех, и же целомудренно и свято на земле пребывают, всего ради девства рачители согласно тебе зовут. Радуйся чистотою сияющая паче солнца, радуйся девству начало и освящение, радуйся крине о богоухавшей падшее человечество, радуйся в усмирении твоем осененное, благоволением Всевышнего, радуйся верная рабо Господня, радуйся, яко тя блажат в сироди, радуйся столпе утверждения всем подвижникам чистоты, радуйся венче доброты и сплетенной десницей Вседержителя, радуйся знамение Божие к людям благоволение, радуйся грешный к Богу дерзновение, радуйся одеянное в святой разумилости щедрот, радуйся преисполненное сострадание и любви к христианскому роду, радуйся милостивое христианам помощнице, пение наше аще тмочисленное бы было, не довлеет к достойному прославлению многих милостей твоих и щедрот, преблагословенная Матерь Господа нашего, ими же непрестанно благодетельствующий роду нашему, обаче дани неблагодарни явимся пред тобою, благодетельница наша, посили наши благодарственные песни тебе приносим с верою и любовью, и прославляя неисчетное чудотворение твоя, вопием верховному Творцу чудес Богу, аллилуйя! Светоподательными лучами чудес икона твоя милостивая водичице на святе горе Афонстине мерцаемо сияет, и весь мир православный благодатно просвещает, всего ради грядут к ней от лет древних на поклонение православных соборы, благоумиленно воспевая пред нею благохваление, ти таковая, радуйся царя Христа миру явившая, радуйся на иконе твоей вкупе с ним изображенная, радуйся клеще таинственное, Исаию провиденное, радуйся купину неопалимое, боговице Моисеем предзримое, радуйся руно орошенное Гедеона, радуйся чаще преосененное Аввакума, радуйся двери затворенное Иезекииля, радуйся горо несекомое Даниила, радуйся многожды от пророк предвозвещенное, радуйся пророческих речений сбытие принесшее, радуйся, милостивая христианам помощнице, благодати причастная твоя икона Богородица Дева, яко утварь дорогая Церкви Христовой пододейся, от щедрот твоих всеблагая, в ней же обещалася если с нами быть до скончания века, рекши о первописании твоей иконе, с нею благодать моя и сила, веруем сепета, яко не скудеет глагол твой се и ныне, в иконе твоей святей на всяцем месте, где же верно поется Сыну Твоему и Богу, хвалебная песнь, аллилуйя, поющие чудеса Твоя, Богородице, припадаем усердно к милостиве и чудодейственней иконе Твоей, выбызаем ее сердечную любовью, и яко присносущей Ти с нами, молим Тися прилежно, возринанный милосердием Твоей Мати Божия, и яко житя зрим ныне на иконе изображенную, так усподоби нас узреть тя в час грозный смертный, от руки дьяволи нас исхищающую и в Царствие Христово приводящую ны, державную десницею Твоею, да Тебе благодарственно взываем, радуйся по Бозе крепкое нам прибежище и покрове, радуйся матерними щедротами Твоими, весь мир христианский объемлющее, радуйся во всех добродетелях верное утверждающее, радуйся Богую христианскую кончину, ублажающим тя подающее, радуйся от власти лютого миродержца, уповающее на тя избавляющее, радуйся на мытарствах воздушных славящее тя, заступающее, радуйся вратарнице божественное, врата райские милостиво нам отверзающее, радуйся царствие горнее любящим тя, ходатайствующее, радуйся во славе небесней, присидящая Сыну Твоему и Богу, радуйся созерцать и славу Его божественную, чтущая тя, сподобляющая, радуйся телес наших здравия, радуйся душ наших спасения, радуйся милостивая христианам помощнице, о всепятая Мати, росшая святых святейшее слово, от ангел пиваемое на небеси,
о человек, славе моя на земли, прими милостивостие малое моление наше, и даруй телесное здравие и душевное спасение всем, верно восхваляющим Тя и поющим о Тебе, триединому Богу, аллилуйя, во всепятая Мати, росшая святых, святейшее Слово, вот ангел певаемое на небеси, и о человек, славе моя на земли, прими милостивостие малое моление наше, и даруй телесное здравие и душевное спасение всем, верно восхваляющим Тя и поющим о Тебе, триединому Богу, аллилуйя, о всепятая Мати, росшая святых, святейшее Слово, вот ангел певаемое на небеси, и о человек, славе моя на земли, прими милостивостие малое моление наше, и даруй телесное здравие и душевное спасение всем, верно восхваляющим Тя и поющим о Тебе, триединому Богу, аллилуйя. Архангел Гавриил с небесе послан бысть Тебе, Богородице, к смиренному послушнику горы Афонские, в пустыне Келии воспевавшему ти хвалебные песни пред святою Твоею иконою, да научит его петь и песнь небесную, еже словословите ангели в Сионе горнем, тем же и мы дольнее, воспоминая таковое Твое, о людях благопромышление, со благодарением вопием тисице, радуйся достойно восхваляемая от архангел и ангел, радуйся блажимая от всех небесных сил, радуйся пресноблаженная и пренепорочная, радуйся Матерь Бога нашего, радуйся честнейшая Херувим, радуйся славнейшая без сравнения Серафим, радуйся без истления Богослова Роше, радуйся воистину сущая Богородице, радуйся величаемая на небеси и на земли, радуйся воспеваемая горними и дольними, радуйся едино благословенная в женах, радуйся израстившая нам плод живота, радуйся милостивая христианам помощнице, избранней Богом от человеческого рода послужите воплощению предвечного Слова, при благословении Деви Богородицы, достойно воспеваемой от ангел на небеси, мы грешные на земле дерзаем приносите хвалебное пение, еже милостиво от нас приемши, Госпоже Всеблагая, от всяких бед временных и вечных, нас освободи да зовемте, радуйся милостивая христианам помощнице. О, Пресвятая Владычице Богородице, милостивая наша заступница и покровие, к Тебе пречистая прибегаем со смирением и усердием. Ты, Матерь Вышнего Бога, явилася, если спаси не от бед и обстояний, як уже веруем Тя быть и теплую нашу ходатайцу пред Сыном Твоим и Богом нашим, простри над нами грешными и немощными всесвятый покров Твой, и жени от нас всякую скорбь и печаль, всякую беду и напасть. Молим Тя, о благодатная Владычице, избави нас от враг видимых и невидимых, утверди сердца наши в мире и тишине, доходи мы в заповеди Господних, хранящий веру православную, к добродетели стремящиеся, о Мати милосердия не остави детей наших без Твоего материнского предстательства, научи юных кротости, чистоте, благовению и любви к Господу и ближним, защити от всякого злого обстояния и сохрани в здравии душевнем и телеснем, укрепи их в вере и добрых делях, настави на путь спасения и вечной жизни, прими, Пресвятая Богородица, наши недостойные моления и спроси у Сына Твоего прощения грехов наших, даруй нам покаяние истины, сердце сокрушенное и дух смирения, просвети ум наш светом премудрости Божией, отжени всякий мрак греховный, утверди нас в вере, надежде и любви, о небесное ходатайце, яви милость Твою на нас, спаси от всяких бед, болезней, врагов и напасти, пишите именное прошение в комментариях, исцели недуги наши, укрепи в скорбях, приведи нас ко спасению и вечному блаженству, Тебе воспеваем, Тебе благодарим, Тебя пренепорочно величаем, як уже Матерь Бога нашего, теплейшую заступницу рода христианского, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, прославляем Тя, приблагая, яко надежду нашу и упование, прибежище и покров в бедах и напастях, ей Пресвятая Владычица, не презри слезы воздыханий наших, но буди нам помощница усердная в житии сем, и по исходе нашим яви нам милость Твою, да сподобимся с Тобою со всеми святыми воспевать и неумолкаемую песнь славы,
хваляще і величающе Отца і Сина, і Святого Духа, нині і прісно, і во віки віков. Амінь. Ставте лайки під відео, пришліть це відео ближнім вашим для розпространення Слова Божого. Посвяні покров Пресвятої Богородиці, пусть перебуває за всіми нами.